Друзья, всем привет! Рад видеть вас на моем канале «Сами с мозгами». Сегодня у нас речь пойдет о скрипе педали сцепления. Кто ездил на Лада Гранта длительное время, скорее всего сталкивался с такой неприятной вещью, как вот скрип педали сцепления. Вот вы видите, да? Он до того неприятный, просто слушать сил нету. В общем, как с этой болезнью бороться, я вам сегодня покажу. Значит, нам понадобится вот такая штука, ВДшка, ВД-40. Значит, мы этой штукой сейчас смажем пружину обратную, и она у нас должна перестать хрустеть. В общем, здесь удобства, я скажу, те еще. Вот, слышите скрип? Это педаль сцепления. В общем, куда можно будет залезть и ВДшкой, тут попшикать, там дальше вот попшикать. Так, видно, не видно, а вот. Значит, вот эту попшикать, дальше, вот здесь вот. В общем, куда можно подлезть, надо будет, значит, смазать. Так. Так. Берем ВДху. Пшикаем. Ага, вот уже меньше хрустит. Так, вот я рукой давлю. Вот слышите, да? Хрустеть стало меньше. В общем, конечно, это не панацея от скрипа, но какое-то его спасение. Сейчас я сяду в машину и понажимаю ногой. Ну вот видите, да? Скрип почти исчез. ВДшка еще разойдется. Ну, как-то так вот, друзья. В общем, еще раз скажу, что, конечно, ВДшка это не панацея от болезни, но какое-то хоть спасение от такого ужасного скрипа, какой был. И вы сейчас слышите, скрипа практически нету. Ну вот, кому видео оказалось полезным, ставим лайк. Кому оно оказалось бесполезным, ставим дизлайк. Любое видео, любое, как говорится, любая критика, она только на пользу. Всем спасибо за внимание. До новых встреч. Берегите себя. Удачи на дорогах.